Расюх, когда фонтан будем включать тут? Поставить тебе корыце, будешь купаться? Ты же не любишь, когда жарко. Ты же рыс. Поставим с тобой тут фонтан и будем купаться. Да? Охлаждаться. Скажи, я привыкла в бассейн нырять. Локи, собственно говоря, тоже. Будь здоров. Ой, расти душа. На меня тоже так солнышко влияет. Угу. Сразу чихать начинаю. Бритвич. Что творим? Чего творим? Вот, прическа несись. Ага, Арюша. Защитница ты моя. Нет, ну пусть она там походит. Пусть. Давай, давай, наводи мне там причесон.